Мы все рождаемся свободными. Мы рождаемся пройти свой путь и не быть такими, как все. Раскрыть свою индивидуальность и внести в этот мир частичку себя. Но случается так, что мы выбираем не свои мысли, не свои мечты и цели. Проживаем чужую жизнь, принимая навязанные идеи, как нам жить. Надеваем маски и забываем о своем «я». В глубине души мы понимаем, что это не истинные мы. Изредка мы слышим голос своего сердца, который шепчет нам, что что-то не так. Но поменять привычный образ мыслей и действий уже не хватает ни веры, ни сил. И лишь немногие из нас идут навстречу своей судьбе, наперекор мнению и оценке общества, создают свои миры и меняют мир окружающих. Оставайся собой. Все, что ты делаешь, должно выражать тебя, должно нести на себе отпечаток твоей индивидуальности. Делай все творчески, превращай наихудшее в лучшее. Проживай жизнь, наполняя каждый момент и каждый ее период красотой, любовью и радостью.